Виталий, вы к нам обратились за помощью в каком вопросе и каким вы видите решение этого вопроса, вот проблемы, которую, в которой вы оказались. Вы mm -hmm. представьтесь, вы предприниматель, какой вид деятельности у вас и какая проблема. Mm -hmm. Да, я, Бельский Виталий Александрович, предприниматель, э -э занимаюсь, занимаюсь э -э торговлей. Э кофе с кофейных машин, с кофемобилей, так называемых, или с мобильных кофеин. Проблема у меня следующая. На данный момент все мои средства производства отобраны, отобраны и стоят на штрафплощадках, и мне их не возвращают, так сказать, гопниками, которые представляют киевскую власть. В апреле 2015 года распоряжением Киевской державной городской администрации было вынесено 300 распоряжение про затверждение порядку размещения Засоби в пересувной дребно-роздребной морежи. Это распоряжение предполагает, что для того, чтобы работать в городе Киеве, ты должен пойти на торги и выиграть на торгах места, которые они там предлагают для размещения, для размещения данного, данных кофеин. Естественно, местам на торгах дается очень немного, порционно. Ну, грубо говоря, на каждых торгах, они уже четыре раза проходили, их разыгрывалось мест порядка там 100-120, из которых стоящих мест процентов 30-40%. Остальное все шелуха. Неинтересные места. Угу. Это делается для того, чтобы создать большой ажиотаж и ну, такая технология, угу. чтобы предприниматели платили бешеные деньги, торговались. Угу, угу. Все уже, да? Под, подкрепили они это распоряжение э, внесением изменений в правила благоустройства города Киева. Э, что значит подкрепили? Ну, если раньше до внесения этого распоряжения никто в принципе не мог э, ничего сделать с кофейной машиной, э, это было доказано нами ассоциацией мобильных кофеин э, головой. Правління, це громадська організація, голова правління якої я до недавнього моменту був, але був вимушений зняти з себе повноваження за того, що на мене почався почався тиск із сторони, я на сторони ага. народного депутата Білоцерковця Дмитрія, тому що я дуже активно відстаював. в том числе и во время демонтажей очень активно отстаивал и не давал возможности забирать машины соответственно у меня начался, началось давление uh -huh. и я вынужден был покинуть пост в ассоциации модельных кофеен uh -huh. uh -huh. так вот до недавнего времени никто ничего не мог сделать с машинками, потому что это транспортное средство у нас законом не урегулировано необходимости получения разрешения на размещение транспортного средства, с которого ведется торговля и которая переоборудована для торговли. Даже есть соответствующее решение судов. Ну, когда пришла эта власть, она решила, что это непорядок, и надо как-то это взять под свое крыло, и они вынесли вот ряд таких беспредельных решений. 300 распоряжение, изменение правил благоустроя. Правилами благоустроя они легализовали э, угон автомобиля, э, и решением вот этим 300 они заставили предпринимателей идти на торги, которые, в принципе, ничем не предусмотрены, для того, чтобы... Э, выборивать на этих торгах себе право легально працювати в місті Киеве, хотя это право в принципе дано Конституцией Украины. И выборивать его не потрібно ни, ни абсолютно, на каких да, торгах. Видно, да. Соответственно, соответственно, я участвовал на первых торгах, которые показали, что торги абсолютно непрозрачные, нечестные. То есть вы эту процедуру прошли, знаете да, я изнутри? Да, были, Это были электронные торги. Вот это торги. будет интересно нам показать потом. Были это... электронные торги, угу, которые угу. проводились в электронном режиме. И там э, была такая схема. Э, за, когда открывалась торговая сессия, торговая сессия э, длилась там порядка 15 минут, если угу. в конце никто не, не повышал ставку. При открытии торговой сессии за доли секунды происходило порядка 20... 25 шагов угу. доля секунды то есть че, люди не не успели бы так быстро э, так быстро угу. поднимать ставки потому что это буквально там 300 тысячных секунды угу. э, цена взлетала со стартовой стартовая цена колебалась там от 4 почти 5000 до то ли 15, то ли 20 тысяч гривен за лот, в зависимости от лота. Цена взлетала до баснословных цифр, там были цифры и до 200 тысяч, и до 300, и до 400 тысяч гривен. Вот, допустим, метро Олимпийская на первых торгах за до долю секунды э, взлетела цена до 376 тысяч гривен в год. Соответственно, предприниматели, которые рассчитывали все-таки поторговаться по этим условиям, которые предложила э, администрация, они, увидев цифру, не успев ни нажать ни одну кнопку, увидев цифру 376 тысяч гривен в год, посчитали, что это, в принципе, невыгодно. Угу. И никто больше не торговался. 15 минут провисела вот эта вот последняя ставка 370 тысяч. 376 тысяч гривен в год. Закончилась торговая сессия. И дальше этот лот был отдан за 9 тысяч гривен. Каким mm -hmm. образом? Это были, грубо говоря, боты электронные. Mm -hmm. Они начали отказываться. Отказались, отказались mm -hmm. до первой ставки. Э, mm -hmm. И эту за первую ставку забрал приближенный к власти человек. Естественно, мы там бастовали под КМД, мы подняли бучу, такие лоты подменяли и вынесли на следующие торги следующие торги мы добились чтобы они были не электронными, а руками поднимали мы их в итоге в последний момент все члены ассоциации в итоге отказались бойкотировали эти торги пошли сняли свои деньги, которые были залоговыми и бойкотировали эти торги, они провели их без нас соответственно там Результаты мы на них вообще не ходили, какие там были. Честно они проводились или нечестно, я не знаю, но у меня есть большие сомнения, что они проводились честно. Дальше. Следующие торги проходили опять электронные. Я опять на них участвовал. Там были немножко другие схемы. Угу. Значит, там просто-напросто на небольших цифрах подписали интересные места. То есть ты нажимаешь кнопочку повысить ставку, она срабатывает. Но ставка не повышается, остается на той ставке, ну, на выгодной кому-то, кто-то там зафиксировал себе ставку. И так вот все 15 минут этой сессии ты пытаешься нажать. Mm -hmm. Вот я торговался за метро университет, как ставка поднялась до 20, 23 тысяч гривен. И я все 15 минут нажимал поднять, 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 одна вот осталась 23 тысячи гривен и все. То есть там была другая схема, потому mm -hmm. что первая схема уже была...